всех прихожан и от нас лично всех Мы очень хотим поздравить вас с вашим таким сегодня да, именинами настоящими да, вечными и хотелось поздравить сегодня наши тоже александрийские святи прославляются и в такой день вы как бы были прославлены перед Богом с таким именем и пожелать вам любви спасения

Ио и Господине, высокопресвященнейшем архиепископе Бенемине, и о Господине, пресвященнейшем епископе Антонии, честный пресвитер во Христе тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно, Ibo vjek i veko Тебе, Спасителю наш, скоро услыши, и яко благосердно помилую. Благодаря, Иисус, страхам и трепетам, яко родине потребней Твоему благоутровию, спаси, Благо, наш Господи, от Твоих благо... Субтитры создавал DimaTorzok We'll Вениамина Высокопреосвященнейшего архиепископа Новосанжавского и господина Преосвященнейшего Антония епископа Корсун Шевченковского, да поменет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и при сном, и во веки веков. короли Украины, и свято Успенские, Киева Печерские, великие лавры и священно архимандрита и господина высокопреосвященнейшего Вениамина, архиепископа Новосанжарского и господина преосвященнейшего Антония, и епископа Корсун Шевченковского, и же даруй святей Твоей церкви в мире целых честных, здравых, долгоденствующих, правоправящих, Слово Твое истины. Памени Господи и Господина нашего, Высокопреосвященнейшего Боголепа, митрополита Александрийского и Светловодского. Священный Архимандрита, святые обители сия, его же дары святей Твоей Церкви целая, честно, здраво, долгоденствующая, правоправяще, Слово Твое истины. Господи нашему, Бог...

Осити, що е, молитися до святих своєї єпархії – це дуже-дуже важливо, не, не тільки пам'ятати, але й молитися до них. Тому прошу вас е, завжди пам'ятайте в своєму молитвеному такому правилі да, про наших святих. І моліться, вони пережили багато чого, що переживаємо, і ми з вами. Вони знають наше життя дуже добре, і вони знають наш внутрішній стан, тому що. Впевнені, що і вони переживали такий стан, незважаючи ні на що, вони залишилися вірними Богу своїй церкві, вони залишилися вірними своїм присязі, своїй вірі. чого вам також дуже і дуже бажаю. Будьте здорові і Богу. Нове рядом, нове ряда, нове. n